Привет, не болей. Вот и прошел второй год моей эмиграции в Соединенные Штаты Америки. И в этом видео я бы хотел подвести некие такие промежуточные итоги и рассказать, какие были ожидания, вообще соответствуют ли они реальности, какие произошли изменения, какие планы у меня на ближайшее обозримое будущее. Ну и, конечно же, самый главный вопрос, стоила ли вот эта вся игра свеч. Потому что действительно хейтеры были относительно правы, когда писали, что вот поживешь там в Америке какое-то количество времени, твои розовые очки слетят, и ты уже будешь по-другому смотреть на эту страну. Вот я думаю, что действительно так оно плюс-минус произошло. И в этом видео я как раз-таки хотел бы поделиться своими впечатлениями от иммиграции, которая длится уже чуть больше даже, чем 2 года. 22 октября вот было 2 года. Перед тем, как я начну, я немножко похвастаться хотел. Ты не мог не заметить у меня в руках вот эту коробочку. Да, я тебе похвастаюсь, покажу, насколько она крутая. Самое интересное, что там находится внутри, как это просто упаковано. Ребята, это песня, смотри. Пам. Насколько это круто. Так, попробуем аккуратненько отковырять то, что там внутри. Реально, коробочка очень приятная на ощупь, ну прям чувствуется качество. Что у нас внутри? А внутри у нас, ребята, ну просто песня. Как ты видишь, здесь мое изображение, здесь чип моей настоящей карты, и здесь есть мое имя. На обратной стороне циферка 1 000 000. Я попросил, чтобы отгравировали именно эту циферку, потому что для меня будет значимым событием, когда у меня будет 1 000 000 подписчиков. Для меня это очень важная цифра. Пускай она будет всегда со мной в кошелечке и напоминает мне вообще о том, куда я иду. Точно так же еще располагается здесь магнитная лента, ну, для того, чтобы производить оплату. И сама по себе карта сделана из металла. Карта прям такая очень увесистая и очень дорого ощущается в руке. Это жестко. Заказать точно такую же карту ты можешь по ссылочке в описании. Она подойдет идеально как подарок самому себе любимому, так и подарок своему любимому человеку или, возможно, другу или родственнику. У ребят на сайте есть просто сумасшедший выбор дизайнов вот этих карт. И игровые карты, и аниме, и с биткоинами этими вашими, или вообще все, что хочешь, все, что угодно. Ну а если тебе не подойдет ни один сформированный заранее дизайн, то ты можешь выбрать вот такой дизайн, как я просто ребятам скинул свою же фотографию, только у меня в руке была колонка JBL, и они еще и поменяли дизайн и сделали мне в руку кнопку от YouTube, которую я, кстати, очень сильно жду, вот эту самую серебряную от 100 тысяч подписчиков. То есть мало того, что я здесь буду на себя смотреть, так еще и на себя с уже полученной серебряной кнопкой YouTube. Ну, то есть мысли материальны. Разумеется, карточку можно получить как на территории Соединенных Штатов Америки, у ребят здесь есть производство, точно так же и по территории всего постсоветского пространства, всего СНГ. Ну и, соответственно, по промокодику RUSIK у тебя будет своя персональная скидка. Обращайтесь, это must-have. Да, кстати, а еще прямо сейчас у ребят проходит конкурс, и ты можешь получить эту карту абсолютно бесплатно. Подробности точно так же в описании. Ну, для начала, я думаю, имеет смысл присвоить себе победу, что я выиграл иммиграционный суд в этом году и получил одобрение на запрос политического убежища. Теперь я нахожусь в Соединенных Штатах Америки абсолютно легально и уже даже подал все документы на заявление там, на грин-карту. В общем, я уже нахожусь даже в ожидании своей гринки. Это не может не радовать. Что касается ожидания реальности в плане суда, то в целом, наверное, здесь плюс-минус я пробил то, о чем и думал. То есть я так и предполагал, что за год, максимум 2, я легализуюсь. Ну, получилось так, что я легализовался здесь за 1,5 года. Вот. Теперь еще черт его знает сколько сидеть и ждать гринку. Но в целом получилось даже лучше, чем я предполагал, там, исходя из максимального срока. Мне достаточно часто задают вопрос, типа, почему кто-то еще не легализовался, хотя приехал раньше тебя или с тобой в одно время. Это какое-то стечение обстоятельств, везения или ты что-то сделал, что-то знал. Ребят, я что-то знал, я что-то сделал, я планомерно шел к своей цели максимально быстрой легализации. Для кого-то здесь первостепенно открыть свой бизнес, получить образование или еще что-либо. У меня было первостепенно получить здесь статус легальный. Вот, собственно, я своей цели и добился. То есть я совершал ряд определенных действий, которые меня привели непосредственно к моей цели. Что касается карьерной лестницы моей работы, что я сейчас делаю, я точно так же, как и год назад, точно так же, как и там 1,5 года назад, работаю на доставке. За одним небольшим исключением, за одним небольшим но, сейчас я начал себя пробовать в сфере хендименства.
Небольшое лирическое отступление. Где-то примерно месяца 2 назад я прошел обучение на бармена. Теперь я умею делать абсолютно все коктейли со всеми всеразличными трюками. В сути, даже могу сейчас пойти работать барменом, если получу лицензию на реализацию алкоголя, обращение с алкоголем, и если еще пройду какой-то там что-то тренинг на харассмент, что-то типа того. Сделать это все можно в течение часа просто онлайн, поздавая там какие-то экзамены. Почему я продолжаю работать в доставке и начинаю пробовать себя в хэндименстве, а не иду пробовать работать хотя бы помощником бармена или уже, например, барменом? Все достаточно просто. Я просто не хочу работать барменом в привычном его понимании. Ну, то есть не хотелось бы в клубе, вот этом бухающем под музыку, расслушивать там чей-то заказ. Мне бы больше интересно было быть барменом, который выезжает на частные вечеринки, свадьбы, торжества, мероприятия. То есть работать вот таким барменом, как, знаешь, как самозанятый. Ну, условно говоря, вам нужно, чтобы я приехал и побыл барменом, поугощал ваших гостей вкусными коктейлями, купите все необходимые ингредиенты, я скажу какие, а вы мне за это, например, там $500 вот за субботний вечер. Ну, условно говоря, вот такие были мысли. Да и вообще, пока что я не хочу работать барменом. Наверное, это будет еще более логичная причина и более логичным объяснением. Что касается хэндименства, это, для меня был новый опыт. Мы недавно с моим другом Димоном ездили одной женщине, я делал небольшое видео, там, шортс на YouTube и Reels в Instagram, у меня и TikTok есть на эту тему. Мы ездили, и там женщине полдома переремонтировали, и дверной замок, и межкомнатный замок, и там душевую кабину ей почти все разобрали, и унитаз чуть ли не поменяли. Ну, в общем, был очень прикольный опыт, я никогда в жизни столько не смеялся. Мы с Димоном, с моим другом, оказывается, очень крутая хэндименская команда, которая умеет, практически все. За что бы мы ни брались у этой женщины, а там было, наверное, порядка 9 различных работ, мы все, оказывается, умеем. Мне очень доставила эта профессия, мне очень понравилось вот в принципе этим заниматься механически. Плюс там можно хорошо зарабатывать. Я не могу сказать, что пока что мы хорошо зарабатываем. На данном этапе нам нужно больше работать на отзывы, на оценки, там, на сарафанное радио и так далее, чем гнуть пальцы и говорить, что за такую работу я браться не буду, мне нужна более там дорогостоящая, высокооплачиваемая работа. Вот, поэтому мы только начинаем осваивать новую стезю. Это не может не радовать. Ожидание, реальность. Было ли у меня какое-то ожидание, что я стану здесь супер крутым бизнесменом? Ты знаешь, я вот смотрю на Ютубе, что не парень приезжает сюда, в Америку, так у него уже там и бизнесы какие-то, он и уже Chevrolet Corvette в аренду сдает, у этого уже 3 Теслы там он что-то в аренду сдает, у этого какой-то бизнес, он там какие-то, не знаю, траковая компания своя. Но я, походу, не такой крутой, как все эти парни. Или у меня есть другое этому объяснение. У меня было несколько мыслей, несколько направлений бизнесов, которые я бы мог гипотетически открыть. Причем не как эти ребята с партнерами. Там партнер какой-то есть, который бабки башляет, а они как блогеры туда просто завозят трафик. Нет, у меня были мысли открыть свой бизнес на свои собственные деньги. Я здесь нормально зарабатываю, и у меня получается очень даже хорошо откладывать. Но когда я с другом, со своим одним из, обсуждаю тему того, что я бы вот открыл бизнес, он мне говорит: а зачем? Ты же хочешь быть блогером. Ну типа, зачем тебе сейчас распылять свою энергию? Зачем тебе распыляться вот на несколько дел, типа хватая за все подряд? Ну, ты если хочешь быть блогером, так уже и занимайся этим. И действительно, вот этим я, наверное, сейчас и занимаюсь. Львиную долю времени у меня забирает мой YouTube-канал. Ребята, которые сюда приезжают и заводят YouTube-канал, не дадут мне соврать, что ведение YouTube-канала — это, грубо говоря, вторая работа. Это достаточно много сил и времени отнимает, а я до полноты ансамбля веду еще телеграм-группу, в которой я делюсь всеми своими там жизненными обстоятельствами, вот как могу. Не всегда бывает настроение, не всегда бывает энтузиазм и вообще сила и энергия, чтобы все это делать. Так еще я веду Инстаграм, начал вести, еще и ТикТок. Ну, то есть я по всем фронтам вот эту соцмедиа движуху для себя качаю. В целом мне все очень нравится, у меня получается, я доволен прям результатами. У меня за последние 3 месяца почти 10 тысяч новых подписчиков в ТикТоке, у меня почти на 5 тысяч там качнул Инстаграм, за последние 3 месяца на 5 тысяч качнул у меня YouTube. Из еще важного, в этом году я так неплохо у меня получилось попутешествовать. При учете проблем с работами, я в своей вот тоже телеграм-группе достаточно часто жалуюсь на то, что работа в доставках все хуже и хуже, пробелы в ней безработные все больше и больше. Вот. Но тем не менее,
менее, в этом году я был в Лос-Анджелесе, там за 2 дня я потратил $1500, очень круто отдохнул, эмоции, полные штаны, я записал на эту тему, у меня есть влог, все рассказывал, все показывал, есть в Лос-Анджелесе огромное количество минусов, есть и огромное количество плюсов, в целом я бы этот город, наверное, отметил положительно, но жить бы я там не жил, как и, наверное, в целом в Калифорнии. А также я побывал в национальном парке Йеллоустоун. Мы проехали через штат Невада, Юта, Айдахо, Вайоминг в Монтану. Побывали там на этих сероводородных всяких гейзерах, воняет пердежами, выглядит очень красиво, атмосферно, арендовали крутую тачку, поехали, заехали в крутой дом, барбекю, посиделки у костра тоже очень нарядно. Точно так же записал об этом влог, на канале вы это можете найти, тут где-нибудь подсказка выплывет, как и на предыдущий ролик про Лос-Анджелес. Точно так же в этом году хотелось бы еще успеть на лыжный сезон в Тахо, хотелось бы покататься на лыжах, либо, возможно, даже поднакопить денег и замахнуться, поехать, полететь, вернее, в Нью-Йорк на Рождество. Но это так, пока что влажные фантазии и мои мечты. Друзья, я прошу прощения за такой кадр, уже ночной и с включенным фонариком. Дело в том, что у меня разрядился микрофон, и за те 10 минут, пока я его заряжал от телефона, солнце полностью село. Помимо всего прочего, где-то полгода назад я обратился к гештальт-терапевту на ту самую психотерапию. Не буду тебе сейчас пудрить мозги касательно того, для чего люди ходят к гештальт-терапевту. Лучше спроси у чата GPT, зачем люди записываются к гештальт-терапевту и ходят туда. Я тебе только могу передать вот свои ощущения, свои изменения, что я вообще чувствую, что я ощущаю вот за полгода вот этих походов к терапевту и постоянных сессий. Первое, что точно ощущается, это повышение чувствительности к себе. То есть я стал лучше разбираться в том, чего я хочу на самом деле. Во мне этот талант разбираться в том, чего я хочу на самом деле, был полностью уничтожен, потому что я всегда был таким воином. Я всегда считал, что за место под солнцем надо бороться, вот знаешь, через тернии к звездам, вот без труда не выловишь рыбку из пруда, что куда-то нужно постоянно вот карабкаться, чуть ли не по-пластунски, вот так вот достигать своей цели. В последнее время у меня появилась огромная чувствительность к себе, и благодаря ней я стал понимать, чего я хочу вообще в этой жизни, а чего я не хочу. И что немаловажно, я еще научился быть достаточно смелым, чтобы делать только то, что я хочу. Наверное, это тоже одна из причин, почему я не работаю барменом. Потому что сейчас мне это не подходит. Потому что сейчас мне прикольнее работать на доставке и потихоньку плавно перемещаться в хэндименство. Там мне нравится, там мне хорошо. Что касается заработков, меня это не очень сильно парит. Мне гораздо важнее моя свобода и мое ощущение вот этой свободы. Ну, есть такая фраза хорошая: богатый не тот, у кого много, богатый тот, кому хватает. И мне сейчас вполне хватает. Еще один очень важный момент: при посещении психотерапевта у меня пропадает напряженность. Пропадает вообще от слова совсем. Я стал таким, знаешь, спокойным, на расслабоне вообще, на раскайфоне. Делаю только то, что мне нравится. Я так счастлив от этой жизни, мне так хорошо. Ну, это просто песня. И ты знаешь, я вот сейчас осознал, что вот эта формулировка «счастливый не тот, у кого много, а тот, кому хватает», она, наверное, чуть ли не основополагающая, является чуть ли не основополагающей формулировкой этого видео. Потому что действительно, я так благодарен Соединенным Штатам Америки за то, что они меня приняли, за то, каким они меня делают, потому что то, кем я стал за те 2 года, которые прожил здесь, я таким не был ни разу за те 27 лет жизни, которые прожил в России. Правда, без преувеличения, без шуток. Меня прям очень радует вот этот мой личностный рост. Я вообще перестал делать что-либо из формулировки «надо». Я даже это видео записываю. Вот, я не знаю, сегодня какое, 29 число или 30 сегодня, а должен был якобы записать 22, потому что 2 года было моей эмиграции именно 22 числа. Но я этого не делал просто потому, что не хотел. Я еще очень важную штуку осознал, что количество прикладываемых усилий не отражает конечный результат. Ну, то есть я в последние 3 месяца добился больших результатов, чем вообще за, я не знаю, ну, весь предыдущий год.
А делаю я все исключительно по кайфу. Я имею в виду, я записываю видео только которые мне нравятся, и у меня что-то там в ТикТоке плюс 10 тысяч подписчиков, на Ютубе плюс 5 тысяч подписчиков, в Инстаграме, которым я вообще никогда не пользовался, плюс 5 тысяч подписчиков. А я записываю видео только когда хочу и только на те темы, которые я хочу. Вот темы, которые хотелось бы мне осветить, под своей интерпретацией, под своим соусом, скажем так. Вот только это я и делаю, и у меня все получается. Такой кайф! Дальнейшие планы на ближайшее обозримое будущее. Я хочу немножко сейчас поднакопить денег и по возможности сорваться на недельку пожить в Солт-Лейк-Сити. Конечно же, об этом я сниму блог. Я хочу прям туда поехать, снять там домик на неделю, поработать там, погулять, посмотреть там вообще какой быт, что и как происходит, покупать продукты, ходить по ресторанам, работать и вообще жить в целом. Посмотреть на то, как люди реагируют на других людей, вот многое-многое другое. В общем, прям впитать максимально вот этот ютинский городок Солт-Лейк-Сити. Посмотреть, какая там зима, потому что там зима такая достаточно холодная, достаточно мерзкая, такая дождливая, снега срывающаяся. Но, тем не менее, посмотрим, вот как оно вообще пойдет. Ну и непосредственно, конечно, продолжать развивать свои социальные сети со всех сторон. И Инстаграм, и Ютуб, и Телеграм, и вот все подряд. Мне это очень нравится, я этим занимаюсь и бесплатно. А когда это начнет приносить деньги, так это вообще... Кто говорил, что найди хобби, за которое тебе будут платить, и ты не проработаешь ни дня в своей жизни. Вот это, наверное, есть мое стремление. Ну и самый главный вопрос, стоило ли оно того? Без секунды сомнений, стоило. Не разочаровался ни на секунду. Были трудности, были взлеты, падения, удача, успех. В конечном итоге я невероятно рад тому, кем я стал за те 2 года, которые я здесь был. Я что-то научился машину сам ремонтировать. Практически все в машине я могу сделать сам. Я про себя какие-то огромнейшие осознания осознаю, масло масляное, но тем не менее оно вот именно так и есть. И мне капец как нравится мой личностный рост. Работаю тогда, когда хочу, и столько, сколько хочу. Я зарабатываю вполне достойно, мне этого хватает на жизнь, на путешествия и даже на опробование каких-то новых городов. У меня, оказывается, руки не из жопы растут, потому что я недавно поработал хэндименом и знаю, что я практически все в доме могу, я могу дом построить. Наверное, если мне достаточно хорошо за это заплатят, или я увижу где-то достаточно хорошую экономию, то я дом построю. Очень крутые ощущения вообще в принципе. Даже при учете того, что у меня сейчас с работой проблемы, что я подал заявление на гринку и черт его знает, когда она ко мне придет. Много событий сейчас происходит, много всего со мной происходит, как хорошего, так и плохого. Но я ценю эту жизнь. Мне она очень-очень нравится. Она очень насыщенная. Она капец какая классная. Поэтому жалею ли я о том, что я переехал? При учете того, что я вообще это никак не планировал, тем не менее вот так оно произошло. Я вообще очень рад этим изменениям в моей жизни, потому что, в целом все прям очень классно. Я всем капец как доволен. Поэтому, ребят, всех обнял, поднял, покрутил, поставил на место. Хейтеры, пишите комментарии, это продвигает меня на ютубе. Пока-пока.